Всем привет! Сегодня у нас на обзорчике будет короткий видосик по поводу какого-то шума из стороны приводного ремня. Шумит помпа. Она просто развалилась, причем резко. Это слов хозяина автомобиля. Будем снимать, показывать, что с ней не так. Ну, заодно будем менять приводные ролики, приводной ремень. Ну, шум прикольный. Помпа у нас заклинила. Клинит, вернее. Звук я здесь такой не дам. А, не есть. Но крутится она очень плохо. И там вывалился подшипник. Шарики даже видно. Не знаю, видно так будет. Во. Вот так разваливается помпа и издает такие страшные звуки. Все. Будем ставить новую. Также и ролики у нас. В каком состоянии, кстати? Шумят. Вот этот у нас. О. Шелестит прям. Короче, будем ставить новые ролики. Новую помпу. Все, всем спасибо. Подпись,